Вас приветствует Extreme Garage. Мы сегодня ставим масляный кулер на Subaru Forester SG серии, который шел с 2012 года. На двигатель F20, это который атмосферный, и у него масляный фильтр находится вверху. Для этого мы используем масляный радиатор Mishimoto и макаловскую масляную проставку. Ну, как снимать бампер, мы показывать не будем. В установке кулеров есть две особенности. Это как с двигателя передавать масло на радиатор через хаузинг и как установить радиатор. Первая особенность — это вот как поставить вот сюда вот проставочку. Вот мы видим, что тут большие бортики высокие, и просто макаловскую проставку сюда не поставить. Кто-то ставит через теплообменник, но мы изготовили специально для вот этого вот проставку с колечком. Вот мы ее сначала ставим сюда, ставим сверху макаловскую проставку, как раз на четко становится, и закручиваем таким фитингом от теплообменника. Сечения отверстий боковых хватает вполне. Все оно четко выжимается. Сверху фильтр. Так. Вторая особенность — это куда поставить масляный радиатор. Вот, учитывая, что тут стоит стандартный швеллер, никто его выпиливать не будет. Также стоит стандартный бампер, тоже пилить, резать никто его не будет. Первый вариант — это вот ставить вот так, самый распространенный и правильный с точки зрения расположения фитингов. Но обдуваться он будет крайне плохо, потому что его почти весь закрывает швеллер. Поставить его вот так, фитинги будут идти вверх, то есть здесь не хватит места этого разойтись. Шланги будут заламываться об пару. Единственный вариант — ставить его тут, вот так, перевернут. Но ставить его не с левой стороны по ходу машины, а с правой. Чтобы шланги спокойно могли пройти вдоль швеллера и пройти под фарой к проставке. И недостаток этого метода — это то, что тут под верхом будет собираться воздух, но со временем и он выйдет. Установили кулер, сделали кронштейны. Соединили это все шлангами высокого давления РВД. Все притянуто.